Нереально вкусное мясо получилось из этой птицы. Не знаю, как есть после этого курицу. Я с уверенностью говорю, индейка самая вкусная птица из тех, которых я выращивал. У меня были гуси очень умные и крутые, никого не боялись, наглые, красивые, мощные. Куры-несушки у меня 3 года, вечно голодные, но яйца нереально вкусные. Куры-бройлеры 4-й раз выращиваю. Был неудачный опыт, когда вся партия умерла один за одним. После этого я сменил породу, а в этом году взял 3 разных. В общем, осваиваю разведение домашней птицы. Уже строю планы на весну. Хочу попробовать еще уток штук 30 для разнообразия. С уверенностью скажу, что я никогда не пробовал такого мяса с прилавков магазина. Но чтобы поесть своего, пришлось приложить немало усилий. Но это того стоило.